свое мнение расскажу. Ну вот, смотрите. Вот он, блядь, русский мир в Мариуполе. Вот миномет, я даже спущусь. Снимай. Вот, смотрите, вот такая вот глубина. Вот я опускаюсь. Ну вот, практически, вот. Мина! Покажи, где он устанешь. Двигаемся дальше, двигаемся, господа. Это наживо, Мариуполь. Это вот, пожалуйста, девятиэтажка. Самолеты разбомбили. Все, в хлам.